Всем привет, друзья! Хочу обратиться к вам с такой вот проблемой, с таким вот вопросом. Есть вот машинка Audi A6 в C5 кузове, 2002 год выпуска. Пробег у нее, сейчас скажу точно. Так, пробег, ну, сколько я знаю, это 226 тысяч. Проблема в чем? Как только я, еще с тех пор, как я купил машину, есть какой-то звук. Сколько менял масла, разов 4-5 точно менял масло. ГРМ мененный, но проблема все та же остается. Есть какой-то звук в моторе, то есть шум такой, потрескивание. Сейчас я их вам продемонстрирую. Так, заводим. Больше всего слышен этот звук именно на холостых оборотах. Так, сейчас откроем капот. Сколько раз обращался на разные сервисы, никто внятного конкретного ответа не может дать. Вот звук слышен именно из крышки клапанов, конкретно в этой верхней области. Такие звонкие стуки. Кто-то говорит, что это клапана, кто-то говорит, что это компенсаторы. Но сколько я искал информации в интернете, мне кажется, что это цепь. Именно натяжитель цепи, либо сама цепь, я не знаю точно, но мне кажется, что это конкретно ответа ни у кого ничего не слышал. Вот с таким вот недочетом я решил обратиться к вам, к пользователям YouTube. Наверняка есть люди, которые разбираются и знают побольше, чем я в этих автомобилях. Кстати, я не сказал, мотор 1.8 турбо бензин, газовой установки нету, ездит машина только на этом бензине. И данные постукивания слышны намного сильнее, даже иногда в салоне слышны. После каких-то длительных поездок, 100-200 километров, если проезжаешь, то стоишь, останавливаешь машину, на холостых оборотах слышно даже в салоне. Наверное, это связано с вязкость масла меняется, становится более жидким, и, наверное, именно поэтому и стучит громче. Ну, а что конкретно стучит, я не знаю. Надеюсь на вашу помощь. Всем спасибо и пока.